делать. Есть. Фу, Всем привет, вы на канале Интересная Лера. И у меня 24 часа, как я провожу день на море. Всем привет. И я сегодня покажу, как я провожу. Мы с детьми сегодня едем ко мне на работу. Там Лерочки будут делать косички на море. Вон моя куколка едет. Привет! Вот я, вот мой сынок. Данечке 3 годика. Он уже ездит на двухколесном велосипеде. Вот мой красавчик. Я подрезаю! Молодец! Даня, не перейдет на красивую, ты не будешь. Будет динь-динь.